Всім доброго времени суток. У нас красивий мокбанк. Фінальне видео. Ляйцига. Мои канікули по лайці. Как правильно сказать? Ляпськие каникули. Моїпські ляп... новогодні. новогодні канікули закінчилися. вони завершуються. Настасік на каналі, ну, де на каналі буде. Прямий ефіри будуть. Я вам дуже вдячний, что. Що... А ігрушки. Я так игрушки люблю, ребята. Я так люблю игрушки. Видите, моя мечта эти все игрушки иметь. Забирай. Забирай. Мы тебя спокойно отправим. Хочешь в бандеролью, хочешь с собой. У меня хоть угол освободится, потому что я мечтал, постоянно разбрасываю. Я мечтала. Я, я меч... каждый день собираю. Я мечтала о игрушках, ребята. Мечтала. Я до сих пор, вы знаете, мои ролики, мои видео, там, как киндеры собирают эти Милки, ты бачила, да, в Ютубе? Кто Мы... же их не видел? Кто тебя смотрит, Короче, я эти собрал коллекционные раз. игрушки. Я очень эти игрушки люблю, коллекционные. У нас, ребята, мукбанк финальный. Мы общаемся с Жанной и Седмо. И, да, завтра Стас утром. Завтра Стас. Уже... Я сейчас вам скажу, я не хочу, во мне дома скучно. Не хочу я вертаться, мне дома скучно. Я приду, буду сидеть, ты с ливали, не хочу я. Я дуже благодарна Жанне, что она мне показала свою семью. Она меня пустила в свою семью. Это, это, это очень искренне. это искренно, и старшие тебя не замучили? Старшие Нет, старшие дети, наоборот, веселые. Очень веселые. Наоборот, веселые, хорошие дети. Yeah. Все хорошие дети. Все мы дети. я тоже в душе, как дети. Но он за игрушками, мы, свекуля, за игрушками. Мы, игрушки, пивара, пивара. мы с Викулей играли с игрушками. Мы эти игрушки перебрали. Мы с ней футбол тут играли. У кімнаті. Ми з нею тут гралися, рисували, тут розікрашки красиві нам передали, посилочку передали, дуже кстати, красиві розокрашки. І, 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 і тут у нас картошечка. Ну? Стас зробив, маринував. А є відео не подивляться. Посмотрено. У Ютубі вже відео є. Картошечка дуже. Я люблю, кстати, дуже люблю печень. Давай єш, потому что оставай. Я очень люблю печеную картошечку, но я в квартире я себе не могу позволить печену картошечку, потому что бо я боюсь, что заработает, Понимаете? я боюсь. Картошечка и что это за мясо, Жанна? Что? Ветчина. Ветчина. С прослойкой э, немножко. Ну тут я чую, чесночок я. Правда? Чесночок, да. И жир не растопился и в картошке немножко испитался. Такой ну, а хороший. А Знаешь, что мне нравится в шоу Спаршке? Знаешь, как эти как эти, ну, ну, как у дорогих элитных, знаешь, кафешках или корпоративов, знаешь. Красиво ты придумала. Молодец. Ешь, давай, ешь, пока она теплая. Тут еще салатик у нас. Ой, мой любимый элитный салатик. Надо фоточку сделать, будет красиво. Такая заставка Мой любимый, любимый салатик тут у нас. Красота, свежейший. Рекомендую, ребята, на вечер. Кушайте на вечір дуже хороша. І, кстати, ребята, я вам дуже дякую. Ви мої на ви мої підписники хороші, ви писали коментарі під мої під моїми канікулами, канікулами ви писали коментарі, писали, лайкали, дивилися. Нам дуже приємно. Даже Жанна читала коментарі мені в голос ваші коментарі. Правда, Жанна? Да-да-да. Дуже приємно. Спасибо большое за тёплые слова, за підтримку Стаса. Він безмірно щаслив, правда. Ви дуже, я вам дуже дякую. Особливо Віки. Віка така активна у мене. Там ще і Таня із підписчиця. Короче, ви дуже мене. Що я за я зайшов аналітиці, в мене більше жінки не дивляться. Кстаті, дуже, це, це дуже добре, що мене, мене більше жінки дивляться. Я вам дуже дякую. Дуже вам дякую, что вы меня дивитесь. И тут еще моя курочка. ешь, ешь, потому что уже холодная. Я только что. Курка теплая. Ну ешь, давай доставай тарелку, ешь. А, красота, ляпота. Молодец, так все, все кушай, потому что меня Жанна заставляет. Кушай, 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 кушай. Так, давай, кушай, кушай. Давай, давай насыпай себе. Так, давай. Давай сюда вот эти вот специи, давай сюда. Давай. Все, надо будет возьмешь. Ешь. Приятного аппетита. Дякую, дякую. Дети уже поели. Вот. Обе, не, в первую очередь мы старались за три дня, чтобы дети покушали. Это правда. А потом мы с Жанной сидали. Ну, хочете вильте, а хочете не вильте. А шкурку чистить или нет? Нет, я ее помыла хорошенько, все. М -м -м. Только не, не мычи. <laughs> Не мычи, пожалуйста. Еще мне очень интересно, как ты меня нашла в Ютубе, сколько ты меня интересна. Ой, такая красота. Сейчас. Дуже красивые малюнки. Я вам покажу. Дивіться, какие красивые малюнки. Это ручная работа. Это дракон. Дракон. Красивый, дивіться. Дуже красиво зроблено. Піря. Красиво. Поже, позже як буде канал зроблений, ми, ми, ви на этот канал прийдете. І ви можете дивитися шедеври, як на прямий, упрям, можна у прямих ефірах или відео буде. Ви будете дивитися, як розрисовують, малюють і виліпляють. Отаке красиве. Та дракошка. -а. Красиве! А у Кули, а эти, вот эти, это, это красиво. Ну, как живые. Долго а? было это? Две недели? Да. Нет, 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 нет. Сколько? Ну, там, больше, чем две недели, это точно. Было огромный период. Mm -hmm. Так, еще я покажу малюнки. Кстати, я, я такие малюнки, я не умею малевать малюнки. Честно вам скажу, такие Тут дракончики, є такі фільми. Я такі фільми дивився в детстві. Я згадав фільми, кстати. Фільми згадав у дійстві, які я дивився. Малюнки дуже красиві, це ручка. Ручка зроблена. Це, це, я вважав, що це талант у дитини робить такі шедеври, розумієте, Я вам покажу. Видите які. Это драконы. Это драконы? -то. Да, и динозавры. Да. динозавры? Да. Дуже красиво. Ручка. Это, это же надо иметь и выдержку. Это все помалевать. Это все разрисовать. Дуже красиво. Дуже красиво. Но это самый лучший мне нравится. Вот этот. Вот это. А что ты означает? Можешь пояснить? Вот это. Это дракон типа того на кого-то? Это? Или что? Ну, можно сказать, охотится. А, короче, охотится. Ну, дуже красивый малюнок. Дракон охотится. Дуже. Будет, будет канал сделанный, это где будет малювать Жанна на внучка. Да, да. Он и, ну, и, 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 мы, и мы сделаем, и, мы... и она очень мечтает про свой канал. І ми надіємося, що ви к ней підпишетесь. І вона буде у прямих ефірах малювати, вона мечтає у прямих ефірах малювати і відео випускати. Це називається по... Це називається по... по малюнки це аніме. Ну, Я кажу, що це малюнки. Сумієте, це малюнки. Аніме. Вони зараз популярні везде. У них реклами роблять на китайських, тим більше магазинах. Но я, Влада, каша, я, что я сказал, что я показал малюнки. Это малюнки. Как хозяйка сказала, так я и сказала, гребетули. Так все дела. Тут еще красивее. О, тут и у тебя есть, да? А это дракон вообще кого-то Дра... А, ты... тут тоже психологически можно уловить, разумеется, психологически. Видите, дракон Дракон кусает дракона зубами. Зубами. Ну, это психологически можно понять. Это талант, я считаю. Талант. Так что, ребята, будет канал сделан. И мы, я подкреплю вам. Дитина мечтает рисовать И... Это хорошо. я считаю, что Жанна, я считаю, что это талант. Да, поэтому мы подарили ей на Новый год графический планшет. А, да. А чтобы там, кстати, она... можно малевать на нем? Конечно, чтобы она делала. А там стирать можно? Все можно. А там ручка была в тебе? Да, да. есть и ручка, перья, все там есть. Красота. А она сейчас будет разная, толщина перьев. Миша Фекете, все. пожалуйста, не звони мне, я блоерсом занимаюсь. <laughs> ты nah. покушаешь уже сегодня или нет? Все, показали, продемонстрировали. Да, да. да. Да, еще покажу игрушечку. Начало положено. Oh, да, красиво, я пока. Начало положено. Так, дуже красиво. Ну, а как совсем это, совсем это ручная работа, кстати, это ручная работа. Это тоже это талант, Жанна, извини меня, но это талант, чтобы так еще сделать. Шедево. Да, по она а как, она подож... вырезала, а как она форму робила, кле... Как она вырезала? Клеила, ага. вырезала, по гнемаше называется. А ага. Показать на телефоне изначально. Из, из этого, как изначально, потом в своем видео будешь показывать. Клеила, клеила, там, наверное, миллион этих бумажечек. И оно каждый день ее доклеивала, доклеивала, доклеивала. Потом вот это вот получилась форма, и она разрисовала. А где она форму достала? Сама в голове. перья где застали Ну, перья продаются в магазинах. Красиво, красиво Все, давай. Начало положено. Можно из это, кстати, знаешь, я добился зубы. Мультики рублять. Мультики из этих рублять. Зубы. Зубы делала сама. А, как ты их рубила? Клей. Знаешь, есть такой клей. Его пистолет. Пистолет. вот она каждый зубик выделывала. Дуже красиво, ребята. Рубить скриншоты. Может, кому-то понравилось. Может, и, и, Влада вам и продаст. Mm -hmm. <laughs> Стас, ну уже это через ну, что, ну, есть такие люди, что собирают и такие. Дуже mm -hmm. люблю. Это ручная работа. Она только учится. на. ну это учится. хорошо, это хорошо. Так. Ой, ребята. Сейчас я буду кушать, ребята. Ну все холодное. Ну ничего страшного, Жанна. Я буду сейчас кушать. Я и так дякую тебе, что ты заработала для меня. Ой, сейчас попробую салатик, дуже хороший салатик. Наконец-то. Наконец-то я покушаю, наконец-то. Жанна меня заставляет, заставляет, Стасик, кушай, кушай. Стасик, ты много говоришь. Крайно, что ж ты, конечно. А где моцарелку? Я люблю моцарелку. Моцарелку нету там моцарелку. А, я думал, что там моцарелла есть. В следующий раз положим. А, да. Приедешь, будет моцарелка. Нет, скаут подписчики шеи. Творожок есть со сметаной. Нет, нет, тут мы и так все есть, спасибо. Ммм, какой салат вкусный. М -м, не то слово. Только не мучи. Как? М -м. Сейчас модно, сейчас тренди. мучание. М -м -м. Ой, как вкусненько. А -а -а -а. Ешь, ешь, Очень ешь. Трава, не разговаривай. <свят> Мяско бери. Мяско. М -м. Картошечку. Да. Мне картошечка нравится. Слава. Я всегда мешала запекти в свою квартиру на и будешь печалкой. А что я поеду? Она пищит для тебя. Напоминалка. Да? Никто не приедет, не переживай. Ну угу. Ну, соседи могут вызвать пожарную. Ну. А потом знаешь, какую штрафу упавить? Какой штраф? А? Ну ты готовишь кушать. Ты же не подпаливаешь свою квартиру. Ну где-то дымок пошел. Ну и что? Объяснил. Да. И все. Правильно, Влада? Только раз приедет, потом вообще не приедут, если реально пожар будет. Понятно. <сих> Видишь, мы, логика мы, простая. В моем районе уже был пожар. Видишь? А ты опытный уже. Девятый этаж, говорю. Не, ну, до да, такого, да, допускать конечно, не надо, но картошку в духовке можно ты не, сделать? Не, я боюсь. Я Можно пекты. поздороваться. Можно. Можно зайти. Да, можно. по-хорошему. <сих> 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 да, Влада? Да Ну, я я, по крайней мере, жарить у духовці боюсь. Я тільки борюся. Дивіться, ребята. Чого научу? Да, я, дивіться, я хочу вам показати дуже красивий малюнок. Я теж такі малюнки колись малював в інтернаті. Ти ж говорив, що ти не рисував. В, в інтернаті давали рисувати, коли я. Ти розукрашував? Ну розукрашував і таке саме рисував. Та ти що? Так. Да. І мені малюнок дуже знайомий. Я хочу показати. Может покушишь, Малю... покушаешь, а потом можешь показать. Нет, я хочу малюночек показать. Какой малюночек красивый. Просто мне напомнило... Мне напомнило, напомнило мне детство. Дуже красивый малюнок. И я тоже так люблю. Я люблю, когда малюют у я люблю разокрашивать. Mm. Ну, у тебя Мне учитель... уже... уч... учительница в интернете так делала. У лица делала а я разукрашивал. Дуже у меня учительница была в интернате. Дуже э, красивая. И это, и это. я вам хочу показать малюнок, дуже красивый. Сможешь сказать, что это за малюнок? Что он означает? Ну, кто это? Динозавры? Драконы. Драконы. Такое смешанное. Смешанное. Экзотика. Не, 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 не законченное? Они закончены. А чего они не разукрашены? Лень была. А, лень? Ты еще и ленивая у нас? Да, Вообще люди все дука и Паша Ну, красивый малюнок, дуже красивый малюнок. Мне нравится. Мне, мне имя, мне напомнило мою учительницу в интернате, яка малювала плакаты и разукрашивала. Дуже красивый малюнок. Мне нравится. Я даже скрин зарублю себе. Ну, так ну, ты бы разукрасила есть. уже до конца. Ну, красивый у него такой, Будет время раз, разукрасить, да. Красивый. Ты раз. хочешь разукрасить? Ну, я нет. Это что, твое творчество. Так что такие дела, ребята. Все хорошо, вечеряем уже, наверное, пос... вечерний мукбанк у семьи в Липциге. Конец новогоднего каникула. Каникул. Но я буду продолжать у Ютубе и дальше. Завтра Стас утром едет домой. Я не хочу ехать. Мне тут так понравилось. Мне скучно. Может, вы тебе усыновим? Давайте, давайте. мені дуже... ти знаєш, як у мене в квартирі. — Тишина, ТС. Скольство. А я не проти. — Влада. Так. Я многодетна бабушка. Робим, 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 робим перерву. Так, ребята. В Липсику я хорошо время провів. Ми походили в центр. Жанна мені показала дуже красиві церкви тут. Прям пам'ятники. Дома дуже красиві в Ліпці. Дуже все красиво тут. Погуляли, погрався. Майстер-класи майстер зробили. Коротше, я канікули зимові новогодні дуже хорошо провів. Дуже. І не весело. Весело було. Ах, і, до, і було хорошо. Візьму я половину курки. Курка, кстати, сочная. Ой, ой сейчас Но ну, курочка такая сочная. Я не могу оторваться от курки. Так как сочная. Я, и, и как она у тебя получается? Так ты, ты красиво. Вот ну, что? Красиво. Сочная, нежная. Сочная. На, на, на салфеточку. Духовка в делает, ты понимаешь? Да. Чудо техники. 21 век. Духовка. Микроволновка. А еще я как мариновал. Да. Это вы бажили, как я мариновал? Знаешь, Жанночка, что мне интересно, Жанна? Что? Как ты меня нашла в Ютубе? Как ты меня начала видеть? Слушай, ну я тебя особо так и не искала. Ага. Ты как-то сам потом вылез. В, в сторисе. Сначала я смотрела одних блогеров. Вот. Туда подключилась потом прямой эфир. Случайся. Твой Кай. Да, и угу. подключился. Вот. И потом, спустя время, когда э, эти э, блогеры приехали в Берлин, угу. вот, на встрече была, был этот самый ну, вот, Твой ты. товарищ, да. Твой товарищ по, по квартире. Сожитель. И с тех пор мне стало интересно. Там вроде бы тебя упоминали, спрашивали, где Стасик. И сказали, что Стасик очень занят. Непонятно, чем. И Мне стало интересно. Ну вот, с тех момента. Ну, наверное, меньше года. Шик, о, да. И то, наверное, периодически там раз, раз в месяц я просматривала в блоге. А потом, когда уже этот был переезд, э, куда переезд? У нас был переезд? твоего сожителя Кая угу. в, Украину, ага. в Украину, в Украину, вот, да? Да, с тех пор э, с тех пор была интересна твоя жизнь. Как ты, как ты будешь из всего этого выходить? Выходит. Выходить, да. Сначала было жалко, очень жалко тебе. Правда? Не обижайся, но нет, нет. жалко. Жал, жалостная... Я хотела понять: ну, как же так, ну неужели ты совсем уже бесхреветный какой-то? Ну как так можно человеком манипулировать? Да? А потом чуть дальше влез, тем глубже. Жалости. Глубже пони черта. понимала. Да. Ну, Стас, э, ты здесь один. Ты приехал в Германию. Тебя привезли сюда, да, не зная да. языков, языка да? Да. немецкого. Э, скажем так, с определенным диагнозом, да. Ну, правильно? Да, да, да. И с инвалидностью. Э, тяжело было вырваться из этого осиного гнезда. То есть, ну куда ты пойдешь? Не соцработник, это, ты да, что тебя не, не было, было ничего не, не было. было. Не было, только Ну, То тебя не засадили было. в психиатрическую больницу, раз. Второй, третій. Ні, не можна, Вікуля. Зараз зараз прийдеш. Я не хочу, щоб вона в камеру попадала. Для опасності Вікулі. Вікуля хороша дитина. В мене дивиться. Не потрібні блогерів. Я не хочу, щоб дитина попадала в камеру. Це, це нормальне явище. Я, я думаю, що ви не обійдетесь. Ну, да, продовжайте, Жанна. Да я в сколько лежал ужас. Очень было обидно за тебя, когда вывезли все с квартиры, оставили, oh. обчистили. Oh. Mm. Не тарелки, не вилки, кровать, бомжатник, -бом грубо говоря. Это правда. Ну ты смог, ты смог все это расчистить. Знаешь, благодаря соцработнице, я правду скажу, мне соцработница, сколько помогает? Благодаря ей. Ну, со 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 соцработницу это мне, давай правду скажу, соцработницу это мне сделала Кая. Ну, хоть что-то сделала полезное, она, доброе. Да, она опеку, На цьому я їй ее що что она сделала мне соцработника. И со соцработница, конечно, она ко мне приходит, мы с ней снежинки вырежем, и те, и все. И она мне чайника подарила на день рождения. Вона мені і, і, постіль привезла. Як мене нічого не було, вони навіть постіль забрали. Розумієш? Ну, тобі тебе... повезло, що соцработникам. Женщина да. взагалі великолепна. І, і вона мені постіль прислала, і при, при, принесла. І вона мені принесла і є та, чайник. Вона мені потім... От ти знаєш, що первоначально вона мені все приносила. Вона мені теж вона мене успокаїла, розумієш? Пробач, пробач. Тобто плечо определене, плечо допомоги, а вона тебе підоставила на... Да? Это хорошо. А потом а? я приехала к тебе на эту встречу с тобой, да, да в да, Берлин. Да. Я тоже был рад, что, что ты ко мне приехала в Берлин. Ну, в общем-то, это было погуляли. решающим моментом, когда я поняла, что ты очень... Хороший или поганый человек? Поганый. Вывод, вывод? Да, сейчас тебя корона поднимет. Хороший Нет, ты человек, хороший. Внимание. Ты много насказался я Семьи настало. не было, родителей не было. Жил, жил в ужасных условиях. Поэтому мы приняли решение. Я с детьми посоветовалась, мы приняли решение тебя взять на Новый ну, год да. к себе, да. Мы ну, не пожалели ни разу, правда? Я, я тебе скажу, Нам с тобой было я, весело. Я, я, я тебе скажу секрет, что даже дети довольны. Очень довольны. довольны. Я знаю, довольные и э, тебе с ними было весело, я думаю, правда? Да. Мы многое сделали, многое еще не сделали, но это не последняя наша встреча. Мы но, будем дружить. Дружить будем. Будем дружить. Мы не так далеко живем друг от друга. Будем приезжать в гости. Надеюсь, ты что ты ко мне приедешь хотя бы на Пасху. Ну, чаще ты к нам, чем у тебя. Я только да. Я детей, я, да. я как бы особо ну, не понятно, могу оставлять понятно. дома одних. Вот. Поэтому у нас только все начинается. Все самое хорошее. Я буду тебя поддерживать, буду тебя направлять в правильную сторону. Сможем учить немецкий по чуть-чуть по видеосвязи. У меня соцработница учила немецкие цифры. Это такой мизер цифры. Цифры ну, это ну, мизер. Для, для того, чтобы коммуницироваться в обществе в Германии, тебе нужно знать хотя бы элементарное. Элементарные ну, ты знаешь, вещи. Я, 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 я бы сработница никуда, честно тебе скажу. Так я знаю, что никуда. Она мне тоже помогает. За, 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 за Но она же не может быть с тобой э, Каждый день. Да, На да, два сапога, раза в неделю к сапога, тебе приходит. Сапога, да. времени у вас не, не так уж и много. Скучно, мне дуже скучно. В общем, все будет. Все будет. Только было бы твое желание, да? Кола дуже вкусная. А где ты ее купляла? <laughs> да, это дефицит, конечно, вообще <laughs> с колой. Вот артист. В общем, э, просто э, ты сам себе режиссер. Ты сам себе строишь свою жизнь, да? И как ты ее будешь в дальнейшем строить, будет зависеть только от тебя. К какому берегу примкнуть? К правому, к левому твой выбор. Да. А жизнь покажет, кем ты станешь. И надеюсь, станешь настоящим мужчиной, со всеми положительными качествами. Да? Все плохое это будет в прошлом, история. От нее никуда не денешься, но Устраивай, пожалуйста, свою, свою жизнь правильно. Правильно, чтобы, как это говорится, не было стыдно за прожитую жизнь. Да? Спасибо. Я тебе желаю всех благ, Стас. Желаю счастья человеческого, да? Найти достойного человека, девушку, женщину, создать семью. Ну а дальше, как следствие. А дальше же как бога. Ну, да. ну, мені твоя бігуся дуже хороша. в магазин ходили з А, Ти знаєш, что я не спитаю, вона всі, вона, всі, вона, всі, вона всі про всі товари знає, особливо про детські. Ми з нею вибирали ігрушку, знаєш? Ну, ми принесли. Ну, то, я їй кажу, дивлю, о, тут одна ігрушка, отут тут ігрушка, вона мені каже, А в коробке тут дру... разные бывают игрушки, не такая, как на рекламке, разумеешь? Ну, Стас, ну, я уже не маленькая, на в следующем году идет первый класс. Все. Учит немецкий. Дуже, дуже умная. Да. Мои внуки, это моя гордость. Да, да. Мы с Максимом и постреляли. И да, да. А тут по району. У него сколько у него пистолетов? Три, четыре, пять. Это не пистолет, это, боже, это какие-то автоматы. Ну, у него три таких здоровых, красивых автомата, голубые, с Ну, с силиконовыми этими штуками. Такими, знаешь, как эти, такими длинными. Да. Они такие мягкие, они не болючие. Я у него и с кульками такими тоже. Я. Мы подорачивались. Это подарок. Я, конечно, была против этих всяких таких игрушек. Ну, ладно. Как есть, так есть. Ну, все, ребята, буду з вами прощаться. Макбанк был веселый. Я б хотишь, моя Макбанка весело, ребята. Дуже всім дякую, хто був з моими новогодними канікулами в Ютубе. Хто ставил подобайки, хто писав комментарий, хто ділився, хто и там днем днів рождения. Да, спасибо большое за комментарии. мы читали вместе со, Стас, со Стасом э, очень много положительных, добрых э, комментариев. Нам было очень приятно. Благодарим. Благодарим за доброту, терпение, мудрость, за советы. Все будет. Продолжение следует. Следует, да. А, еще озвонит а мне тот человек. Помнишь, из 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 да. из позвонить сейчас. пока you <laughs>